ты законный верующий или незаконный. У нас сегодня мир просто болтунов. И, к сожалению, многие верующие, они стали просто болтунами. Знаете, люди многие говорят, не Бог сказал быть там пророком или пастором или апостолом, или это сделать, или то сделать и так далее. В общем, люди много наговаривают в своей жизни, что Бог сказал, и много о себе думают. Но простой ответ. Если ты это делаешь незаконно, то нету результата никакой воин не связывает себя делами житейскими, чтобы угодить военачальнику. Если же кто и подвязается, не увенчается. Если незаконно будет подвязаться. О чем говорит э, Павел Тимофею? Он говорит, тут, вот, например, ты о себе так много думаешь, и ты там такой сидишь, телевизор смотришь, и ты советуешь, это самое, как в футбол надо играть, а там и материшь там кого-то, или как там боксировать надо, боксеры бьются, там чемпионат мира, или еще какие-то олимпийские игры. И так далее. И если ты такой профи незаконный, ты можешь всем давать советы. Давай поставим тебя на ринг, например. Или на футбольное поле. У меня нет сомнения, что ты будешь вместо мячика, там. тебя там пинать будут, или на этом ринге вместо груши. У меня нет сомнений. Или в какой-то другой вид спорта, к примеру тебя поставить, или если в военное отделы. Вот, ты не соображаешь, ты такой умник, только и тебя поставить, насколько тебя там э, хватит? Понимаешь? Поэтому о чем Павел говорит, если ты к этому никакого отношения не имеешь, если ты не профи что с тебя будет? То есть результата не будет, то есть, понимаете, да? Точно так же многие люди, о, я верующий, я решил пастырем быть, я решил апостолом быть, я решил пророком быть, да? Я, в общем, решил, Бог мне сказал. И ты смотришь на такого пастыря, проходит и 10 лет, и 20 лет, и жизнь проходит, а толку нету. Смотришь на этого пророка, жизнь прошла, а толку нету. Смотришь на такого апостола, жизнь прошла, а толку нету. Смотришь на такого верующего. Годы проходят, десятки лет проходят, понимаешь, а толку от него нету. Почему? Потому что он подвязался незаконно. Кем он себя называет, он это делает незаконно, он не имеет права. Многие верующие сегодня, я верующий. Я такой-то, я такой-то, я Бога знаю, я Бога слышу и так далее. Если ты действительно законный там боксер, если ты законный футболист или еще кто-то ты законный, понимаешь, воин или ты служитель Божий законный, у тебя будет результат постоянный, понимаешь, да? Но если ты незаконный верующий, у тебя не будет результата имей уразумение, разбирайся в этом, понимай, с какими людьми ты имеешь дело. И нам нужно действительно смотреть на этот окружающий мир и понимать, потому что у нас сегодня мир просто болтунов. И, к сожалению, многие верующие они стали просто болтунами, вместо того, чтобы быть делателями, быть проповедниками, да? светом и солью, как Иисус говорит. Поэтому, если ты незаконно подвязался, незаконно назвался, незаконно что-то делаешь, незаконно там разделил церковь, и потом с этого ничего не получилось, много вещей ты незаконно что в церкви можешь делать, и потом это не дает результата болтать языком, это не будет иметь благословения, не будет иметь результата, потому что это незаконно. Поэтому, прежде всего, нужно разобраться, ты законный верующий или незаконный. Если ты законный верующий, тогда действительно ты исполняешь закон Божий. Если ты законный верующий, христианин, тогда ты живешь по духу, ты живешь тогда по благодати, ты служишь тогда Богу по благодати. Сокрушаешь, как Писание говорит, твердыни да, в этом мире, чтобы люди увидели свет спасения и познали истинного спасителя, истинного военачальника. Истинного Царя Царей и Господа Господь, Иисуса Христа. Аллилуйя. И поэтому Он продолжает трудящемуся земледельцу первому должно вкусить от плодов. Если ты земледелец, ты знаешь, когда что происходит, ты первый знаешь, чем нужно обрабатывать, что нужно когда делать действительно, ты первый возьмешь этот плод, попробуешь, потому что ты понимаешь трудящийся земледелец первый должен вкусить от плодов. Поэтому, если ты трудишься, ты видишь весь этот процесс. Когда ты незаконно подвязаешься, ты не можешь достигнуть результата. Ты много, может, наговорил, много мог людям наобещать, много о себе мог рассказать, много о себе думаешь, но результата плода нету. А если ты законно это делаешь, ты как законный земледелец, ты знаешь, как это делать, и ты знаешь, когда у тебя принесут плоды, когда у тебя будет умножение плода, когда у тебя сезон начинается и так далее. Ты знаешь, что, когда, как земледелец, делать в какое время. Если ты законно призванный, ты законно верующий, ты законно пастырь, ты апостол, да, ты пророк, ты служитель Божий, ты сын Божий, ты дочь Божия. Если законно, ты знаешь и ты вкушаешь плоды, ты понимаешь, когда что будет, и когда это, и как это работает, если это законно в твоей жизни. Поэтому разберитесь, вы законные или вы вне закона. Потому что Авраам, он тоже имел законных и незаконных детей. Потому что Бог, он тоже имел одного по плоти, сделал, да, Адама, а Иисус по духу. Поэтому разберитесь здесь, вы законные верующие или вы незаконные верующие. Плоды жизни твоей уже показывают, кто ты есть. Не просто я столько лет верующий, или у нас такая церковь, сколько ты спасаешь каждый день, сколько спаслось там за этот месяц, за этот год, что ты завоевал или твоя церковь что завоевала. Вот это интересует Иисуса. Если законно, мы воины Христа, мы должны постоянно завоевывать, спасать души, завоевывать новые новые территории для Христа, да, проповедовать, достигать новых и новых людей. Аминь. Ради Христа и Евангелия. Твою законность подтверждает твой статус ученика Иисуса да. Христа. И все, что мы делаем здесь в миссии, это и есть наше законное основание. Называться теми, кем мы являемся. Или же имени быть. Ученик ты или не ученик. Законный ты или незаконный. Называешься или являешься. И главное, что это не просто здесь на земле числится, это еще все числится на небесах и смотрится и фиксируется, как и сказал Иисус, отойдите от меня все незаконные, все беззаконники, я не знаю вас. Наши действия, наши дела определяют законные мы в законной позиции детей Божьих, учеников. Если ты вне закона, значит тебя судят по закону. Да. В законе написано, да, как наказать, убить, за что и так далее. Для этого и даны заповеди, для этого и дан закон. Поэтому смотрите, чтобы вы не оказались в беззаконии потому что вы тогда попадаете под закон. Поэтому, если вы понимаете, что что-то не так, первое, нужно каяться, покаяние – это исправление всех грехов. Это первый шаг. Покайтесь, креститесь в Иисуса, это соединиться с Церковью, соединиться со Христом, да, и получите Духа Святого для того, чтобы вам жить по Духу. Если вы будете делать эти вещи, вы можете написать нам действительно, и мы вам поможем соединиться с Господом, со Христом, очиститься от беззакония этого мира и стать законными сынами и дочерями Божьими, стать законными воинами Христа. Аминь. Аллилуйя.